Всем привет! Привет! С вами опять Боб и Мини. Вы на канале Кулебяка ТВ. Сегодня мы посмотрим такую книжку с разными зверюшками. Зверюшки объемные, с глазками, веселые. Я очень люблю смотреть книжки и учиться чему-то новому. Например, сегодня мы посмотрим разных зверюшек. Ребята, вы всех знаете зверей? Я вот, например, не всех еще. Я еще маленький. Но сегодня, наверное, узнаю. Первая страничка в джунглях. В джунглях зимой и летом вся земля теплом согрета, часто дождик там идет, всюду зелень круглый год. Вот такие зверюшки тут живут. Тут есть попугай, павлин, крокодил, шимпанзе, леопард. А тут хамелеон. Вот он, хамелеон. Вот хамелеон. Еще тут горилла. Такая большая горилла. А на дереве сидит тукан. А тут ползет змея. Наверное, кобра. Вот такая веселая страничка. Вот леопард. Вот попугай. Вот крокодил. А павлин какой хвост распустил. Вот он, павлин. Следующая страничка в саванне. Кто у нас живет в саванне? Давайте посмотрим. Хорошо большим животным жить в саваннах беззаботно. Здесь гуляется чудесно, ведь вокруг так много места. Здесь у нас живет слон, а еще слоненок со слоном. Гуляет страус, вот он страус. А еще тут есть жираф с длинной шеей, жираф. И еще тут живет бегемот, зебра. Летает гриф, ой, а я не знал такую птицу, гриф, носорог, лев и львенок. Следующая у нас пустыня, там очень-очень жарко и сухо, нет воды в пустыне жаркой, в небе солнце светит ярко. Лишь одни колючки тут на такой жаре растут. Вот такая гремучая змея, феник, ящерица, черепаха. А тут сурикаты сидят, мама и сынок, тушканчик, верблюды идут. Вот они, верблюд. А еще скорпион. А это кактус растет. И солнце очень-очень сильно греет. А теперь мы попадаем в снег и в лед. Среди снега и льда. Среди снега, среди льда очень холодно всегда. Чтоб в таком морозе жить, закаленным надо быть. Здесь у нас морж. Вот он, морж. Рыбка тут плавает. А еще пингвины живут. Мама и дочка. Еще тут есть тюлень. И такой детеныш у тюленя белек. Маленький, беленький. Еще тут есть белый медведь и медвежонок. Рыбки плавают и касатка такая большая касатка. Вот мы попадаем под воду, подводный мир. Я люблю плавать, а вы? В синем
море под водой, мир забавный и чудной. Там ракушки и кораллы, рыб диковинных немало. Тут у нас есть скат, есть ракушка, вот такая вот ракушка, вот она. Еще у нас акула есть, страшная такая акула. И дельфин там, вот дельфин. Потом тут растут кораллы, раки ползают, морские звезды есть. Еще золотая рыбка тоже плавает, осьминог, кит, кальмар и крабик. Вот такие вот морские обитатели. Ребята, понравилось вам наше видео? Если да, ставьте палец вверх и расскажите, кто больше всего вам понравился. До свидания, до скорой встречи. Пока-пока.